подарочек. Подарочек тебе новогодний. Ой, расти большим и здоровым, Паша. Скажи. Спасибо. Да что не включается? До свидания. До следующего года. Пока. В подъезд, там сердце бьется, в груди словно птица и уносит меня, как песня из детства. Новый год засиял за горами с первых елок, побежали минутки, суета завладела умами в переходах метро и набитых маршрутках. Папа. Кто там? Кто там стучится? Вот. Дед Мороз приехал. Кто там? Кто же там? Дед Мороз приехал. Смотри. Любушка, поздравляем нашу девочку С той с стороны. Новым годом! Мы желаем ей расти здоровой и красивой, веселой. Ой. Сколько подарков принес ей Дед Мороз. Ой! Смотри, что он подарил! Смотри! Ой, сколько игрушек! Смотри, сколько игрушек! Ну-ка расскажи громко стишок. Громко-громко. Громко На деревьях снег лежал, по тропинке волк бежал. Вдруг под деревьев в чаще темной он увидел свет огромный. Мышка вылезла с норки, прибежал есенок с горки, закружился хоровод. Здравствуй, праздник, Новый год! Молодец! Ура! Длинное стихотворение. Молодец! Ура! Любушка. До свидания! До свидания! Через год приеду я! Пока! Новый год непременно наступит, Дед Мороз запряжет свои сани, счастье будет тому, кто полюбит. Дед Морозы, это мы сами. Новый год непременно наступит, Дед Мороз запряжет свои сани, счастье будет тому, кто... Владик, привет! Загружаемся. Блин, солнышко. Машем. Любит Дед Морозы, это мы сами. Новый год подождет и настанет, раздадутся удары курантов всей вокруг. Дед Мороз, гость ваш новогодний, от меня не прячь его, добрый я сегодня. Дед Мороз стучит в окно, к деткам он пришел. Какой? Все так скучили. Отдернула бы стоит. Дарочки принес детишка. Дарочки. Вот вам. Ой, собачонок. Сейчас. Я так смотрит, ему бык понравился. Вот он какой радостный. Вот. Так, ходим. Сколько у нас? 20 адресов вроде сегодня. Ходим. Так здорово, такие эмоции прям замечательные. Непременно наступит.
А на автобусе, потому что холодно очень, олени замерзли. Поэтому нас автобус развозит. Сейчас минус 30, наверное, потеплело. Но все равно оленям холодно. Подарки родители выставляют к углу дома заранее. Здравствуйте! Господь новогодний, от меня не прячьте нос, добрый я сегодня. Дед Мороз вам подарочки принес. Вот это так, да? До свидания. Через год приедем мы. Сюда положил вот это. Пока-пока. Новый год непременно наступит. Дед Мороз запряжет свои сани. Счастье будет тому, кто полюбит. Дед Морозы, это мы сами. Новый год непременно наступит. Дед Мороз Все. Ура, ура! Погромче, наверное. Ладно, скажите что-нибудь напоследок. До свидания, все подруги и друзья. До свидания. Ждите, через год приеду я. Да не скромничай, не скромничай. Детей, дошкольников. 26 детей. 26 детей, а адресов? Адресов у нас было, наверное, 21. 21 адрес. Бесплатные акции. Да. Дед Мороз стучится в дом. В окно, а я в дом. Вот. И спасибо большое администрации, что выделили нам автобус. Спасибо нам, администрации.